баба. Это что это было? Авария. Трамвай? Я это увидела, да? Он дебил, вот слепошарый, что ли, вот ехал сейчас. Трамвай не увидел. Я уже там, менты были уже. Менты были, но еще ее всех ждали. У этих самых. Ой. Бляха, муха. Фу. Охереть, блядь. Пипец. Да вот авария. Охереть. Что, все, приехали, что ли? В чем дело? У вас больной, ты не видишь, как ты сам, что ли, больной? 3 полосы. А ты как едешь между? Себе сломай. Что так разговариваешь? Слушайте, молодой человек. Зачем меня зажимаешь? Да ты зажимаешь, я еду в средней Справа полосе. меня машина обгоняет, ты меня Да там что зажимаешь. вы так позволяете ехать? Между полос держи, блин. Руки свои при себе держи, олень. Дурак. А это что-то есть. Ух ты, ёб твою мать! Что он творит? Твою мать, блядь. Твою мать. Нихуя себе. Какие-то пресные, блядь. Никакие. Вообще никакие. Эх, ебать. Вот это вот Логан. Знаешь, воздыхатели всегда говорят, что вот, вы все строите некачественно. Я недавно проезжал около парка Зарядье, и я видел вот этот вот... Вот второй машине. На 100%. Олень. Давай выйдем, блядь. Ты как едешь вообще? Я нормально еду, по правой полосе, Да? нахуй ты перестраиваешь. По правой ебать, полосе, всё. а куда там правая? Прямо, ёпта. А, иди посмотри. Иди ты посмотри. Иди посмотри, блядь. Маму Долбоёбный. Да?
сбил, блядь.